Здравствуйте! Сегодня мы поговорим о двигателе Chevrolet Lachetti, а именно о стуке гидрокомпенсаторов и в частности о том, стоит ли лить всяческие присадки для устранения этого шума. В данном ролике мы не будем рассматривать устройство и принцип работы гидрокомпенсаторов. Информации на эту тему достаточно много на просторах интернета. Сосредоточимся лишь на вопросе, который волнует многих владельцев автомобилей со стучащими гидриками. Так все-таки стоит ли верить информации, размещаемой на сайтах по продаже автомобильных масел, о чудодейственных присадках к маслам, которые в короткие сроки помогут избавиться от шума компенсаторов? Скажу сразу, что информация в этом ролике есть исключительно собственным мнением автора. Я никому не навязываю и не призываю лить или не лить какие-либо присадки в двигатель вашего автомобиля. Так вот, несколько месяцев назад по утрам при запуске двигателя на холодную я стал замечать стук гидриков, который длился примерно секунд 5 и потом пропадал. На горячую таких симптомов не было замечено. Со временем этот стук он стал длиться дольше, и гидрики стучали на холодную при запуске уже где-то около 15 секунд. Давайте посмотрим, как это было. Присаживаемся в наш автомобиль и сейчас послушаем, как у нас стучат гидрокомпенсаторы на холодную. Запускаем двигатель и слушаем. Я надеюсь, стук этот будет слышно на камеру. Вот, застучали. Вот, я надеюсь, слышно. Слышно. Все, стук прошел. Стук прошел. Это вот длилось где-то больше 10 секунд. И так при каждом запуске на холодную. Первым делом у меня стали появляться сомнения в качестве залитого в двигатель масла. Сразу скажу, что во все свои автомобили до этого я лил масло Castrol. И никогда с этим производителем в принципе проблем не возникало. Наоборот, двигатель по субъективным ощущениям через определенный пробег работал тише и мягче. При покупке латчика также в этот двигатель был залит Castrol 10В30. Но когда пришло время замены масла, решил по советам одного знающего человека, в кавычках знающего, залить масло другого производителя, а именно масло фирмы Aral. И вот через достаточно короткий период, насколько я помню, наверное, месяц или полтора, после замены и заливки этого масла гидрики, то и застучали. В срочном порядке было принято решение о замене масла снова на Castrol, но, увы, это не помогло. Гидрики чем дальше, тем сильнее стучали на холодную. Но так как двигатель особо лезть не хотелось, поэтому, как временная мера и в порядке эксперимента, было решено залить присадку стоп-шум гидриков от Liqui. Вот сейчас попытаемся залить нашу присадку от Liqui стоп-шум гидрокомпенсаторов. Посмотрим, что у нас тут происходит. Произойдет после заливки.
Так. Угу. Вот. Все. Производитель нам здесь указывает, что на баночке. Кстати, да, объем 300 миллилитров. Вот. Такая баночка. И производитель нам здесь указывает, что он гарантирует оптимальную работу гидрокомпенсаторов, снижает шум, улучшает циркуляцию масла. Ну, в общем, обещаний очень много. Посмотрим. Через пробег где-то 1000-1500 посмотрим, есть ли результат. И я вам обязательно об этом скажу. Дабы, если он есть, то вы об этом знали, что можно покупать и пользоваться. Но если его нет, это уже, так сказать, будет негативный опыт, который будет говорить о том, что это пустая трата денег и времени. Ну, посмотрим на результат. На просторах интернета очень много противоречивых отзывов об этой присадке. Кому-то помогает, кому-то нет. И дабы не плодить слухи, я решил убедиться в этом сам. Интернет-магазин от имени производителя обещает, что присадка промывает масляные каналы, шум гидриков должен уменьшиться либо исчезнуть после приблизительно 500 км пробега. После заливки присадки в двигатель я проехал приблизительно около 1500 километров. И какой же результат, спросите вы? Ответ простой. Чудо не произошло. Более того, стук гидриков еще более стал прослушиваться, стал ощутимым, более ощутимым. И дабы не мучиться с этим вопросом и спать спокойно, вопрос был решен заменой гидриков на оригинал. Какой я вывод сделал из всего этого? Вывод простой. Покупка присадок для уменьшения шума гидриков – это пустая трата денег и времени. Заливайте качественное масло в двигатель, меняйте его вовремя, и будет вам счастье. Друзья, подписываемся на канал, катаемся, радуемся, не ломаемся.